праздновать Новый год? Пираты. Кстати, он в совершенстве владеет английским языком. А я знаю, вы тоже очень хорошо его знаете? Да! Можете даже ему что-то сказать, и он ответит, кто хотел бы. Okay. Do you know your name in English? Oh, I miss you. Okay. My name is Jack. I think you know. And now I'm had a brilliant theory. Now you will scream your name at once, and I will remember any of you. Okay? I count one, two, three, and then you scream your name. Все поняли? На счет три кричим свое громко-громко имя. And one, two, два, три! На счет три. Пират ничего не понял. Он сказал, это Даша, это Маша, это Саша, а это Вася. I heard Василий. Итак. She screamed Василий. Василий? Yes, yes, it's my song. Okay. На счет три. Еще раз пробуем. Готовы? Да. One, two, three. Okay, that's nice. I remember everything. Okay. You are screaming too loud. Чтобы найти Дедушку Мороза, нам нужно пройти по самым таинственным местам, по самому дремучему лесу. Но для этого мы должны встать в кружочек. Встаем в кружочек. Большой-большой кружочек тут мы делаем. Чтобы всем-всем-всем было видно. И сейчас мы проверим, насколько вы внимательны. Пират, вы должны успеть пройти под нами, но внезапно на вас может наброситься какой-нибудь хищный медведь белый. Знаете таких мишек северных? А вам нужно не попасться ему. Готовы? Ходим по кругу под нами. Когда музыка останавливается, мы вас ловим. Итак, музыку нам погромче, пожалуйста. And just go around, go. In one circle, у нас вот тут. Готовы?
тут. Справитесь? Да. Итак, раз, два, три, здравствуйте, мои друзья! О, какие вы взрослые, какие же хорошенькие! Подошли! Здравствуйте! Ну что? Почему так не дружно, друзья? Здоровайтесь с дедушкой! Ну давайте, друзья, дружно ставим хоровод и с ней встретим Новый год! Давайте! Давайте-ка, друзья, станем большой хоровод, чтобы Дед Мороз нас всех-всех хорошо видел. Ну-ка, дружно, покажите-ка. Ну-ка, пошире наши встанем. Красивый кружочек, дедушки, покажите. Ну-ка, мои хорошие, давайте. Чтобы всех-всех были. Ну-ка, давайте-ка, зачем на сцену заходить не надо? Когда есть столько места у вас. Ну что, ребята, сейчас мы с вами дружно все станцуем и споем, правда? Да! Отлично! А вы знаете любимую песню Деда Мороза? Ой, молодцы, хорошие! Я сейчас с удовольствием с вами ее послушаю. Так, внимание, приготовились? Да! Давайте-ка, ну-ка, маэстро, музыка! Пойдемте! Идем по кругу! Let's go!
Не, ну тогда давайте я тоже тут встану. Что ж такое-то? Просто... Вот здесь вот с этим парнем мы станем поближе и будем вместе слушать и смотреть, как вы приготовили дедушке подарок. В эту сказочную новогоднюю ночь будет счастлив сын и дочь. Эта ночь ведь непростая, все желания исполняет. С Новым годом поздравляю! Хорошим и послушным ты расти. Тебе добра и радости желаю. Смейся от души и не грусти. Не страшны нам холода, пусть уходит прочь беда. Всем веселье принесет, к нам стучится Новый год. Будет много угощений, радостное настроение. Никогда пусть не пройдет, славно встретим Новый год. Браво, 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 слушаем. С Новым годом, с Новым годом, с новой радостью большой. Как нарядная наша елка, как сияет мишурой. С новогодним настроением
Будешь петь и танцевать, но сначала возле елки я хочу тебе сказать. Я желаю, чтобы исполнил Я желаю, чтоб исполнил этот год твои мечты, чтоб дела все получились, маму, бабу радуй ты. В школе пусть все будет гладко, и с друзьями все окей. Дед Мороз не позабудет и пришлет пакет снастей. Елка летом просто елку, ветку тронешь пальцем колка, пхом зеленым ствол обвит. Белый гриб внизу стоит. Подожди, зима придет. Елка словно оживет. Под ветлями распушится. От мороза распрямится. Станет не колючая. Станет свежая попучая. Пахнет не травой, не медом, а веселым Новым годом. Молодец! Снеговик московской нос. Вылез утром на мороз, снег лопаткой покидать и метелкой подметать, по дорожке в лес пройти, дров сосновых принести, на медовую ковришку пригласить и на чай позвать зайчишку, белку, мишку и ежа, воробейку и чижа. Налетай, лесной народ!